тебе дарует покой, сам говорит, приди. Радость, радость будет в небесах, где мы в райских встретимся в вратах. Вечной своей любви. Радость, радость будет в небесах, где мы в райских встретимся в вратах. Нас там Спаситель скроет в лучах вечной своей любви. Знай, что тебя зовет Он теперь, брось все сомнения, искренне верь. Вниди в Его отверстую дверь, сам Он зовет, приди. Радость, радость будет в небесах, где мы в райских встретимся в вратах. Нас там Спаситель скроет в лучах вечной своей любви. Третий. Знай, что тебя зовет Он теперь, брось все сомнения, искренне верь. Вниди в Его отверстую дверь, Он зовет, приди. Радость, радость будет в небесах, где мы в райских встретимся в вратах. Нас там Спаситель скроет в лучах вечной своей любви. 아멘. 헌금을 위해서 목사님이 기도해 주시고 말씀 전해 주시도록 하겠습니다. Пастор помолится за приношение и передаст Слово Божие. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이 자리에 성령의 충만함으로 함께해 주옵소서. Прибудь на этом месте силой Святого Духа. 나의 참 사명을 발견하는 귀한 날이 되도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы через Слово мы увидели нашу миссию в нашей жизни. 이 땅에 복음 알지 못하는 수많은 영혼들이 있습니다. На этой земле есть много людей, которые не знают благую весть. 우리의 입술을 통해 예수 그리스도의 언약이 전달되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы через наши уста было проповедано Слово о Иисусе Христе. 우리를 구원하신 것 너무나 감사드립니다. Мы очень благодарим Тебя за спасение, которое Ты дал нам. 하나님께 예배와 찬양을 올려드립니다. И сегодня мы приносим Тебе поклонение и прославляем имя Твое. 기뻐 받아주시고 최고로 축복해 주옵소서. Прими это с радостью и благослови нас. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 누가복음 5장 1절에서 11절까지 말씀 Мы 보시겠습니다. рассмотрим Евангелие от Луки, это Новый Завет, страница 5 глава с 1 по 11 стих. Это книга Нового Завета, у меня страница 67. 누가복음 5장 1절에서 11절까지 말씀. 5 глава с 1 по 11 стих Евангелия от Луки. 우리 한 목소리로 함께 보겠습니다. Все вместе прочитаем. 무리가 몰려와서 하나님의 말씀을 들을새 예수는 게네사렛 호숫가에 서서 호숫가에 배 두 척이 있는 것을 보시니 어부들은 배에서 나와서 그물을 찢는지라. 예수께서 한 배에 오르시니 그 배는 시몬의 배라. 육지에서 조금 떼기를 청하시고 앉으사 배에서 무리를 가르치시더니 말씀을 마치시고 시몬에게 이르시되 깊은 데로 가서 그물을 내려 고기를 잡으라. 시몬이 대답하여 이르되 선생님, 무리들이 밤이 새도록 수고하였으되 잡은 것이 없지만은 말씀에 의지하여 내가 그물을 내리리이다 하고
그렇게 하니 고기를 잡은 것이 심히 많아 그물이 찢어지는지라. 이에 다른 배에 있는 동무들에게 손짓하여 와서 도와달라 하니 그들이 와서 두 배의 채움에 잠기게 되었더라. 시몬 베드로가 이를 보고 예수의 무릎 아래에 엎드려 이르되 주여 나를 떠나소서 나는 죄인이로소이다 하니 이는 자기 및 자기와 함께 있는 모든 사람이 고기 잡힌 것으로 말미암아 놀라고 세베대의 아들로서 시몬의 동업자인 야고보와 요한도 놀랐습니다. 예수께서 시몬에게 이르시되 무서워하지 말라 이제 후로는 내가 사람을 취하리라 하시니 그들이 배들을 육지에 대고 모든 것을 버려두고 예수를 따르니라. 아멘. 저는 인생에 큰 방황의 시간이 있었습니다. У меня было время, когда я очень сильно блуждал в жизни. 지금 생각해 보면 좀 우울증 비슷한 게 왔었던 것 같아요. Сейчас я, когда думаю об этом, я думаю, что это было даже депрессивное состояние. 아버지가 사업이 망하시면서 이제 제가 좀 마음이 많이 무너졌던 것 같아요. Когда бизнес отца потерпел крах, кажется, что и моя душа тоже стала блуждать. 그래서 그때부터 현실을 부정하고 피하기 시작한 겁니다. И с того времени я стал избегать реальности. Я не хотел это признать. 그러니까 아무것도 하기 싫더라고요. И мне было все равно. Я ничего не хотел делать. 일도 하기 싫고 공부도 하기 싫고. Не хотел ни работать, ни учиться. 그래서 대학교를 입학을 했음에도 불구하고 학교를 안 가서 퇴학을 당했어요. Несмотря на то, что поступил в универ, из-за пропусков был исключен. 그리고 아무것도 하기 싫어서 그때부터 게임을 하기 시작한 겁니다. И после этого момента было какое-то безразличие и впал в игроманию. 이게 살아가야 될 이유를 잃어버리는 거 이거 진짜 큰 문제거든요. На самом деле очень большая проблема в том, что когда человек теряет причину жизни на этой земле, для чего жить. 근데 제가 그 살아가야 될 이유를 잃어버렸던 것 같아요. 그때 И вот 당시에. в тот момент, кажется, я тоже потерял эту причину. Я не знал, для чего жить. 그래서 아무것도 할 수 없는 완전 무능력한 인간이 된 겁니다. И стал совершенно бессильным человеком. 그런데 그런 저에게 하나님이 어느 날 찾아오셨어요. Но к такому ко мне пришел Бог. 그리고 복음을 저에게 들려주셨어요. И сказал о благой вести через человека. 예수가 그리스도라는 이 복음을 깨닫게 됐는데 제 인생이 바뀌기 시작하더라고요. Когда я узнал о том, что Иисус есть Христос, это есть благая весть, начались изменения в моей жизни. 그리고 이 복음을 듣고 난 이후에 제 마음속에 하나님이 주신 게 뭐냐? 그게 바로 사명이었어요. И после того, как я узнал благую весть, что Бог дал в мою жизнь? Миссию. 저 태국에 가면 카렌 족속이라고 살고 있어요. Значит, в Таиланде есть племя Карен. 근데 이 카렌 족속의 특징이 뭐냐면 정부도 있고 군사도 있어요. И какая у них особенность? У них есть и правительство, у них есть и войско. 근데 땅이 없어요. Но нету земли. 그래서 태국에서 어떻게 해줬냐면 산간 지역에다가 울타리를 쳐놓고 그 안에 모여 살게 만들어 놓은 거예요. И тогда что сделало правительство Таиланда? Они выделили этому племени землю на горе, обнесли ее вот таким большим забором, и они там живут и размножаются. 그러니까 이 사람들은 그 울타리를 떠나서는 살 수가 없어요. И эти люди, это племя, не может покинуть свою землю, иначе их ждет смерть. 그러니까 제가 у연한 기회에 거기를 한번 가게 된 겁니다. И вот мне как-то посчастливилось попасть в это племя, туда на гору. 통역자로 가게 됐어요. Я поехал туда как переводчик. 가서 이제 사역을 하는데 사실 그때 당시에 제가 영어를 잘 하지 못했거든요. В то время я не так хорошо знал английский язык. 그냥 제가 다니던 교회 목사님이 나 카렌에 전도하러 갈 거니까 너 같이 가자 이렇게 해가지고 가게 된 거예요. Пастырь церкви, в которую я ходил, он сказал: пойдем со мной туда, я пойду проповедовать, а ты пойдешь переводчиком. 근데 그곳에서 뭘 보게 됐냐면 내가 언어를 준비해야 되겠다라는 걸 깨닫게 하신 거예요, 하나님이. Но когда я пошел туда, стал переводить, и что я осознал? Я осознал, что Бог дал мне миссию изучать другие языки, готовиться.
그래서 맨날 게임만 하고 완전 무너져 있던 제 인생이었는데 그 일을 계기로 내가 무엇을 준비하고 무엇을 위해 살아야 될지를 하나님이 깨닫게 해주신 거예요. И вот жизнь была разрушена без Бога, без Христа. Но после вот этого события Бог дал понимание, что я должен делать. То есть Он дал мне миссию. 즉 하나님이 저에게 사명을 깨닫게 하신 거죠. Господь через это событие дал мне осознать мою миссию, призвание. 그래서 늘 기도하는 게 하나님 저에게 언어를 주셔서 세상 모든 사람들에게 복음 전하게 해주세요. 이렇게 기도하기 시작한 겁니다. И с того времени я стал молиться и говорить: Господь, благослови, чтобы я знал иностранный язык и проповедовал всем людям о Христе. 인생에 살아가야 될 이유를 발견하고 나니까 하나님이 그때부터 제 인생을 바꿔가시더라고요. После того, как я осознал причину, для чего мне нужно жить в этом мире, Бог стал менять мою жизнь. 어떤 사람은 돈 벌기 위해 삽니다. Многие люди живут ради денег. 어떤 사람은 뭔가 자기가 정한 뜻을 이루려고 삽니다. Но кто-то живет ради того, чтобы исполнить свое желание или мечту. 어떤 사람은 아무 생각 없이 그냥 삽니다. А есть люди, которые живут просто так, проживают день за днем. 피곤하면 자고, Если устал, спит. 배고프면 먹고, Если голодный, кушает. 심심하면 놀고. Если ему неинтересно, он играет. 사는 이유가 없어요, 그냥. То есть, как животное, да, нету причины, чтобы жить в этом мире. 안 죽었으니까 산대요. И такие люди говорят: я живу, потому что я просто не умер. Не 여러분들은 могу умереть. 여러분들은 하루하루 살아가는 이유가 무엇입니까? А какая причина нашей жизни на этой земле? Ради чего мы живем? 왜 돈을 벌고 왜 건강을 생각하십니까? Почему мы должны быть здоровыми? Почему мы должны зарабатывать деньги? 하나님이 여러분들에게 주신 여러분들만의 사명을 찾으시기 바랍니다. И я желаю, чтобы мы обнаружили миссию, которая дана Богом лично каждому из нас. 저희 교회가 굉장히 크잖아요. Вы видите, что церковь наша очень большая. 안산에는 외국인들이 많이 살고요. В Ансане живет очень много иностранцев. 제가 13년 전에 처음 이 교회에 왔거든요. 14 лет назад я впервые вступил в стены этой церкви. 그래서 제가 교회 처음 와서 가장 먼저 물어본 질문이 있어요. И когда я пришел в церковь, в первую очередь я задал вопрос. 외국인 예배가 있습니까? Я спросил: есть ли здесь служение для иностранцев? 없다는 거예요. Сказали: нету. 그래서 제가 이 교회에 온 지 딱 한 달 됐을 때 영어 예배를 시작을 했어요. И когда я пришел в эту церковь, через месяц здесь началось служение на английском языке. 그때 당시에 우리 교회에 필리핀 아줌마 2분이 계셨거든요. В то время были 2 филиппинки в нашей церкви. 지금도 교회 잘 다니고 있는 벤니 집사님. Бенни, вот, которая до сих пор ходит в нашу церковь, диакон. 그리고 한 분은 이제 예배 안 온 지 꽤 오래됐는데 이제 비너스라는 분, 이렇게 2분이 계셨어요. И есть, значит, женщина Бинос, она уже давно не посещает церковь. 그 2분 앉혀놓고 영어 예배를 드린 겁니다. И вот, посадив их 2 человека, я проводил служение на английском языке. 영어 예배 드린다니까 교회 청년들이 한 30명 왔어요. И когда, значит, услышали, что есть служение на английском языке, пришли где-то человек 30 молодежи. 근데 1시간 동안 예배를 영어로만 드렸거든요. 메시지도 영어로 하고. Все говорилось на английском языке в течение часа. 그러니까 청년들 30명이 와가지고 이러고 있다가 다음 주에는 다 사라져 버렸어요. И вот, значит, 30 человек, которые молодежь пришли, слушали, засыпали, и на следующей неделе уже никто не пришел. 아무튼 필리핀 아줌마 2명 앉혀놓고 같이 영어 예배를 시작한 겁니다. И как бы не было, вот здесь служение для иностранцев началось вот с 2 иностранок. 그러는 가운데 함께 기도하는 팀이 만들어지고 함께 현장 받는 팀들이 만들어지기 시작했어요. И вот, значит, после этого была выстроена система молитвы, стала команда, которая проповедовала на местах действия. 그리고 지금은 여러분들과 같이 러시아권, 중화권 귀한 성도님들이 우리 교회에 와서 함께 예배드리고 있습니다. И сейчас это расширилось, и сегодня есть служение для иностранцев, русскоговорящих, для китайцев.
완전 무너져서 아무것도 할 수 없는 인생이었는데 하나님은요 복음과 사명을 깨닫게 하셨어요. Жизнь пастыря, она была совершенно разрушена, но Бог дал ему познать благую весть и дал ему узнать его миссию и призвание. 오늘 읽은 성경 본문에 보면 이렇게 말씀하십니다. Если сегодня посмотреть Евангелие от Луки в 5 главе, говорится 여기 보면 10절에 이렇게 말씀하시죠. в 10 стихе. 예수님이 베드로를 부르셨을 때 부르시고 난 다음에 바로 하신 말씀이 이겁니다. Когда Иисус призвал Петра, Он сказал ему, 예수께서 시몬에게 이르시되 무서워하지 말라 이제 후로는 네가 사람을 취하리라 하시니. и сказал Симону Иисус, не бойся, отныне будешь ловить человеков. 다른 성경에는요 사람을 낚는 어부가 되게 하겠다 이렇게 말씀하십니다. В другом писании говорится, отныне будешь ловцами человеков. 그러니까 예수님은 베드로를 부르자마자 베드로 인생을 통해서 하실 일을 보여주셨던 거예요. Как только Иисус призвал Петра, Он показал ему миссию в его жизни. 마가복음 3장 13절에서 15절에 보면 이런 말씀이 있습니다. Евангелие от Марка 3, 15-17 говорится. 예수님이 산에 오르시고 그 다음에 원하시는 자들을 부르시니 나아왔다 이렇게 돼 있어요. Там говорится, что и взошел Иисус на гору и призвал сам, кого хотел. 가장 중요한 거. 지금 여러분들이 예배 자리에 나와 계시잖아요. Сейчас мы находимся на богослужении. 하나님이 원하시는 자들을 부르신다는 겁니다. Это значит, что Бог призывает того, кого хочет. 여러분들 한 분 한 분을 원하셔서 하나님이 부르셨다는 겁니다. Бог призвал каждого из нас, потому что Он хотел этого. 제가 이 성경 구절을 읽고선 하나님한테 질문했다니까요. После того, как я прочитал Евангелие от Марка, да, я спросил у Бога. 하나님 저 같은 인간도 쓰십니까? 이러면서 Я 물어봤어요. спросил, Господь, неужели Ты будешь использовать такого меня? 좀 우상숭배하는 가정에서 태어났거든요. Пастор родился в семье, где занимались идолослужением. 어렸을 때부터 교회를 욕하고 목사 욕하던 사람입니다. С детства, значит, я был тем, кто ругал церковь, ругал пастыря. 교회 다니는 친구들 괴롭히고 막 그랬어요. И, значит, презирал друзей, которые ходили в церковь. 그리고 장성한 이후에는 게임 중독 걸려가지고 대학에서 퇴학당하고 완전 실패한 인생이었거든요. И после того, как был разрушен бизнес отца, покинул стены универа, и была совершенно разрушена жизнь пастыря в какой-то период его жизни. 그런데 그런 연약하고 부족한 저를 하나님이 원하신다는 거예요. Но, несмотря на это, пастыря такого слабого и немощного, Бог все равно призвал его. 그래서 저는 너무 감사했어요, 하나님께. Я очень благодарил Бога. 하나님은 여러분들을 원하십니다. Почему? Потому что Бог и призвал нас по своему желанию. 지금 이 안산 땅에 수만 명의 러시아 사람들 살고 있거든요. Сегодня в Ансане живет очень много иностранцев, русскоговорящих. 그 중에 하나님은 여러분들을 И 불러내셨습니다. среди них Он призвал нас. 그럼 불러내신 첫 번째 이유가 뭐냐? Ну, если призвал, то для чего? 함께 있기 원합니다. 이렇게 말씀하셔요. В Библии говорится, чтобы быть вместе с нами. 여러분, 로마서 3장 23절에 보면 뭐라고 말씀하십니까? Римлянам 3:23 что говорится? 모든 사람이 죄 때문에 하나님의 영광으로부터 멀어졌다라고 되어 있어요. Потому что все согрешили и лишены славы Божьей. 하나님을 잃어버린 존재가 됐다는 겁니다. Это значит, что человек потерял связь с Богом. 그런 우리와 함께 하시겠다는 겁니다. И вот с нами, такими грешными, Бог призвал, чтобы быть вместе. 하나님을 잃어버린 우리가 하나님을 다시 만나는 걸 두고 뭐라고 하는지 아십니까? Вы знаете, что говорят, когда человек потерял связь с Богом, а потом снова с Ним встретился? 그걸 바로 구원이라고 하는 거예요. Мы говорим, что это есть спасение. 이번 주에 어떤 남자분 하나 저 빅마트 사장님 만났어요. Я встретился с садонимом, то есть бигматы. 근데 이 빅마트 사장님이 저한테 그러는 거예요. И он говорит, 자기 행실을 볼 때 자기는 틀렸다는 거죠. он говорит, когда, например, он смотрит на себя через призму греха, он не считает себя грешным. 그래서 내가 요즘에 좀 이렇게 경제적으로 어려움 당하고 뭔가 일도 안 풀리고 고통당하는 이유가 내 행실이 잘못돼서인 것 같다 이렇게 이야기하시는 И 거예요. говорит, значит, есть финансовые сложности,
магазин не очень, скажем так, приносит доход. Это все потому, что его неудачное состояние или период. 그 교회 가서 예배도 잘 드리고 말씀도 듣고 헌금도 해고해야 되는데 이런 거 다 안 했다는 거죠. И он говорит, да, надо бы ходить в церковь на служение, приносить приношения там и богослужения. Он этого не делал. 이분이 전혀 구원의 어떤 확신도 감사도 없는 그런 상태였거든요. И он находится в состоянии, когда, то есть не спасенного человека, и нет у него благодарности Богу. 근데 얼마 전에 이분이 복음을 듣고 예수님 영접하셨어요. Но такой человек некоторое время узнал благую весть и пригласил в сердце Иисуса. 우리 권사님 한 분이 가셔가지고 복음 전했어요. Значит, пресвитер нашей церкви пошла туда и проповедовала благую весть. 근데 이번 주 금요일 날 만나보니까 자기 예수님 마음속에 영접해가지고 구원받았다는 확신이 있다 그러시더라고요, 저한테. Когда в эту пятницу встретились с этим человеком, он сказал, что он уверен в спасении, потому что принял в сердце Иисуса. 예수 그리스도를 만난다는 것은 우리가 구원 속으로 들어가는 것을 의미하는 겁니다. То, что мы встречаемся с Иисусом, это означает, что мы входим в спасение. 원하시는 자들을 부르신 첫 번째 이유가 뭐냐? 구원 주시기 위함이다. И Бог призвал по своему желанию людей для чего? Для того, чтобы дать спасение. 또한 두 번째로 귀신을 내어 쫓는 권세를 주신다 이렇게 말씀하세요. И в Библии также говорится, и дал власть изгонять бесов. 하나님이 여러분들에게 능력으로 함께 하신다는 겁니다. То есть Бог не только вместе с нами, но Он еще пребывает своей силой и могуществом. 그래서 여러분들 마태복음 28장 18절에서 20절 보면 뭐라고 되어 있습니까? Евангелие от Матфея 28, 18, 20, что говорится? 하늘과 땅의 모든 권세가 다 예수님께 있다 이렇게 말씀하십니다. Там говорится, что дана вся власть Иисусу на небе и на земле. 세상을 이기신 세상을 상대로 승리하신 예수님이 우리와 함께 하신다. Иисус Христос, который победил этот мир, Он вместе с нами. 내가 막 능력을 받는 게 아닌데 우와 이러면서 능력을 받는 게 아니에요. Да, то есть мы получаем силу не вот так, да, качаемся там и так далее. 막 뭐 갈라져라 부서져라 뭐 나아라 이런 게 아닙니다. Мы получаем силу не тем, да, что говорим там, разрушаем там или что-то там разносим. 모든 능력을 가지신 주 예수가 나와 함께 하시는 거예요. Иисус, которому дана вся власть на небе и на земле, Он вместе с нами. 그게 우리의 권세예요. Вот это и нам дана эта власть. 진짜 웃긴 거 하나 얘기해 줄까요? Сейчас я вам расскажу смешное. 제 딸이 어렸을 때 친구랑 말다툼을 하게 된 거예요. Значит, в детстве дочь, она стала спорить со своей подругой. 네가 잘했니 내가 못했니 막 이러면서 막 싸운 거예요. И они начали спорить. Ты права, я права. 근데 막 싸우다가 제 딸이 그 친구한테 뭐라고 말하냐면 이렇게 말을 했어요. И вот в споре моя дочь этой подруге сказала. 야, 우리 아빠가 이 교회 목사야. 이러면서. И она смотрит, да, и говорит, да ты знаешь, да, мой папа глава этой церкви. 그때 그 친구가 진짜? И она такая вот так, так это? 그 뒷말이 더 웃겼어요. Ну, были смешные слова после. 우리 아빠는 집사인데 이러면서. А подруга говорит, к сожалению, а мой папа только пресвитер церкви. 그러면서 야 우리 아빠 목사거든 이러면서 싸우고 있는 И 거예요. вот они спорят, да, дочь пастыря говорит, ты знаешь, да мой папа пастырь этой церкви. 아빠의 권세를 등에 입은 거죠 이놈이. И вот она применила власть отца своего, то есть статус. 제가 그걸 옆에서 다 듣고 있었거든요. А я все это стоял рядом и слушал. 그 아이 아빠랑 같이 듣고 있었거든요. Мы стояли два отца вместе и слушали спор этих детей. 그래서 제가 죄송합니다. И я сказал пресвитеру, извините, пожалуйста. 하나님이 나와 함께 하시는 권세. То есть власть того, что Бог, Он вместе с нами. 그 누가 여러분들을 해코지할 수 있겠습니까? Тогда кто может вам навредить? 끝까지 함께 하시고 끝까지 지키시고 끝까지 여러분들을 인도하시겠다. Бог вместе с нами до конца. Он ведет нас и оберегает. 시편 48편 14절에 보니까
이 하나님은 끝까지 우리를 인도하실 것이다. Псалом это 47:14 говорится, что Господь до конца будет вести нас, 네, до конца. 3번이었죠. 그 다음에 마지막 4번. И последнее, 4. 나아가 전도도 하며. И мы пошли и проповедовали. 원하시는 자들을 부르신 첫 번째 이유 함께하기 위하여서. Бог призвал того, кого хотел, для того, чтобы быть вместе. 능력으로 우리를 지키시기 위하여. Для того, чтобы оберегать нас своей силой и величием. 세 번째는 나아가 전도도 하며. И для того, чтобы мы шли и проповедовали. 하나님은 여러분들을 전도 때문에 부르신 겁니다. Бог призвал нас ради всемирного проповедования и миссионерства. 그 오늘 베드로도 사람을 낚는 어부가 되게 하시기 위해서 부르셨다 И сегодня в 말씀하셨어요. Евангелии от Луки говорится, что Бог призвал и Симона, чтобы он стал ловцом человеков. 이것이 여러분들의 사명으로 발견되셔야 합니다. Мы должны обнаружить вот эту миссию в нашей жизни, проповедование. 그때부터 하나님은요, 여러분들의 인생을 바꿔나가세요. И с того времени Бог будет изменять или менять нашу жизнь. 살아갈 이유가 없었던 제 인생에 살아갈 이유가 생기고 У меня жизнь, когда была совершенно разрушена, Бог восстановил и дал мне познать миссию, для чего я должен жить в этом мире. 옛날에는 공부하는 모든 이유가 내가 돈 벌고 성공하고 잘 먹고 잘 살기 위한 것이었는데 Когда раньше жил и учился, все это было для того, чтобы мне жить и быть успешным в этом миру. 이제는 내가 공부하고 돈을 벌고 성공해야 될 이유가 완전히 바뀌어버리는 거예요. Но причина, почему я должен учиться быть успешным и богатым, совершенно изменилась. 즉 복음이 발견되고 사명이 발견되어지면 그때부터 여러분들 인생에 참된 성공이 시작이 되는 겁니다. Когда мы узнаем благую весть нашей жизни и мы обнаружим миссию, тогда в нашей жизни придет истинный успех. 이것 때문에 하나님은 여러분들의 개인의 인생, 가정, 가문, 산업을 축복하십니다. Именно для того, чтобы мы проповедовали благую весть, Бог благословит нашу жизнь, наш бизнес и наши семьи. 세상 사람들의 성공은 무엇입니까? Тогда какой же успех этого мира или людей этого мира? 세상 사람들은요, 성공하기 위해서 공부하고 돈 벌어요. Для того, чтобы быть успешным в этом миру, люди, они учатся, зарабатывают деньги. 하지만 나중엔 공부와 돈만으로는 안 되는 걸 깨달아요. Но потом узнают, что есть проблемы, которые невозможно решить деньгами и образованием. 열심히 노력해도 최선을 다해도 안 되는 한계에 부딪혀요. Приходит грань, да, и они понимают, что есть то, что нельзя решить ни деньгами, ни усердием, ни образованием. 그러면 그때부터 우상 섬기며 귀신 섬기기 И с 시작합니다. того времени, чтобы выпутаться из этой топи, человек занимается идолослужением, поклоняется бесам. 옛날에 저 공단에 우리 장로님 한 분이 사업장을 오픈하신 거예요. Когда-то давно пресвитер открыл бизнес. 공단에는 공장들이 많잖아요. Бизнес, как называется? 사업체가 많아요, 공단에는. Да, бизнес, где, как по-русски говорят, вот это вот, ну, место, где много заводов. Нет, это как-то по-другому. 그리고 Да, промзона, правильно, спасибо большое. 그리고 공장을 하나 오픈하면 주변에 있는 공장들의 직원들을 초대해서 밥을 이렇게 한번 대접을 해요. И вот он открыл, значит, завод в промзоне, да, это слово прям не это. 그래서 И 이제 пригласил, значит, людей на обед. 그래서 이 장로님이 공장을 오픈하셔서 목사님하고 같이 가서 예배를 드린 겁니다. И вот пресвитер открыл в промзоне бизнес и пошли с пастырем, провели там служение. 그리고 뷔페를 준비해 놓고 주변에 있는 직원들을 이렇게 와서 먹게 한 거예요. И приготовил там шведский стол и пригласил всех людей, которые там были в окружении. 예배 끝나고 문을 열었더니 밖에 줄을 서 계시더라고요. 이분들이 밥 먹으려고. Да. И когда, значит, закончили богослужение, открыли, значит, ворота этого здания, там было много людей, они стояли и ждали, когда их накормят. 그래서 들어와서 식사하세요 이렇게 하니까 이분들이 감사합니다 하고 들어오시더라고요. И вот сказали, добро пожаловать, да, они говорят, да, спасибо, и идут толпой.
근데 들어오면서 다 같이 뭐라 그러냐면 근데 돼지는 어디 있어 이러는 거예요. И когда зашли, да, и говорят, а где, говорит, свиная голова? 근데 왜 돼지가 안 보여? Вот так вот крутятся, да, и говорят, а где свиная голова? То есть у них это обряд такой. 우리나라는요, 뭐 집을 새로 사든지, 뭐 차를 새로 사든지, 뭐 공장을 새로 열든지 그러면은 돼지 머리 갖다 놓고 그 앞에 절하거든요. Это такой обычай, когда в Корее человек покупает новый дом, открывает новый бизнес, да, переезжает, они приносят обряд, вот эту голову свиньи, и вот ей поклоняются. 그거 해야지만 불행이 막아지고 돈 번다고 생각하는 거예요. Почему? Потому что думают, что этот обряд защитит от бед и даст процветание бизнесу. 그러니까 공부랑 돈 이것뿐만이 아니라 우상을 섬기고 귀신 앞에 절하기 시작합니다. Человек без Бога, он не только чувствует пустоту от денег и учебы, но он еще занимается идолослужением и поклоняется бесам. 그저 성공하기 위해서. Для чего? И преследует только одну цель – быть успешным. 근데 여러분 문제가 뭘까요? Но вы знаете, в чем проблема? 요한복음 10장 10절에 보니까 이 귀신이 바로 도적이라고 표현해 놨어요. Но что говорится Иоанна 10:10, да, что сатана, он вор. 그러니까 우리가 성공하기 위해서 불행을 막기 위해서 우상 섬기지만 결국은 그것이 우리에게 더 큰 불행, 더 큰 고통을 가져다 준다는 사실. Человек для того, чтобы избежать сложностей и проблем, занимается идолослужением, занимается поклонением бесам, но чем больше он это делает, тем больше он попадает в эту топию. 우리 대한민국이 IMF를 겪었거든요. Вы знаете, значит, был большой кризис в Корее. 근데 그 IMF가 한 사람 때문에 시작됐어요. И этот кризис начался из-за одного человека, как МММ. 한보 그룹 회장. Началось из-за президента компании 한보. Хамбо. 근데 이 사람이 사업을 하는데 양쪽에 무당 둘을 끼고 사업을 한 거예요. Этот, значит, президент, он вел свой бизнес, и по правую и по левую сторону находились у него гадалки. 대한민국의 돈이란 돈은 다 끌어다가 서해안에다가 제철소를 짓다가 망했어요. То есть он хотел построить там какое-то, скажем так, большое здание, взял большой кредит, все, что было в Корее, сколько можно было денег, и потерпел крах. 그 사람 하나 때문에 은행이 다 망한 겁니다. Вот из-за этого человека, то есть он настолько взял денег, что уже даже банки закрылись. 은행이 망하면서 다른 작은 회사들이 줄줄이 망한 겁니다. И вот как банки Кореи потерпели крах, и крах пришел вот к маленьким компаниям, к малому бизнесу. 그래서 우리나라가 IMF 도움을 받게 됐거든요. И вот это было МММ, кризис. 그때 많은 남자들이 자살했어요. 많은 아빠들이. В то время очень много мужчин, то есть пап, покончила жизнь с суицидом. 많은 가정이 깨어졌어요. Из-за этого разрушились очень много семей. 엄마 아빠가 멀쩡히 살아 있는데 아이들이 고아원으로 보내졌어요. При живых родителях детей отправили в сиротские дома. 그러니 성공 때문에 살아갔는데 결국은 이 귀신 섬김 때문에 인생이 무너지고 있는 겁니다. То есть это свидетельство того, что человек шел ради успеха, но за вот это идолослужение и действие бесов пришел крах. 이게 바로 세상 사람들이 원하는 헛된 성공인 거죠. Это и есть ложный успех этого мира. 하지만 여러분들이 올바른 복음을 깨닫고 올바른 사명을 발견할 때 하나님은 여러분들 인생을 축복하십니다. Но если мы осознаем благую весть и увидим миссию в нашей жизни, Бог благословит нашу жизнь. 성경은요, 주시는 이도 하나님이시요 가져가시는 이도 하나님이다 이렇게 돼 있어요. Потому что в Библии сказано: «Наг я вышел, и наг я возвращусь». То есть все дает Бог. 내가 열심히 살아야 성공하는 줄로 착각한다니까요. Многие люди заблуждаются, думают, что они достигают успеха своими силами. 여러분 한나가 사무엘을 낳지 않았습니까? В Библии описывается событие, когда Анна зачала и родила сына, назвала его Самуил. 근데 이 사무엘이 이 아이가 안 생기는 거예요, 한나가. Но до этого времени у Анны не было детей.
그때 하나님께 기도하기 시작합니다. То есть она не могла иметь детей, она стала молиться Богу. 근데 한나의 기도를 들으시고 하나님이 아들을 주셨어요. И Бог услышал ее молитву и дал ей сына. 태의 문을 여신 거죠, 하나님이. То есть позволил тому, чтобы Анна зачала. 그리고 나서 아이를 낳은 다음에 한나가 너무 기뻐서 하나님께 기도하는 장면이 나옵니다. И после этого, как родился Самуил, она очень была рада и молилась Богу. 거기 보면 이렇게 고백해요. И что сказано? 나를 살리시는 이도 죽이시는 이도 하나님이십니다. Она исповедовала и говорила: Господь, в Твоих руках и жизнь, и смерть. 나를 높이시는 이도 낮추시는 이도 하나님이십니다. Ты можешь и возвысить, ты можешь и понизить. 부하게도 하시고 궁핍하게도 하실 이가 하나님이십니다. Ты делаешь и богатым, и бедным. 그러니까 모든 권세, 모든 주권이 하나님께 있다는 거죠. Все в руках Божьих. Это есть абсолютная власть, суверенитет Бога. 여러분, 우리가 인생 열심히 살아 성공하는 거 아닙니다. Я хочу сказать, мы имеем успех не от того, что мы усердно делаем. 하나님이 여러분들의 인생 축복하시지 않으면 불가능합니다. Да. Если Бог не благословит нашу жизнь, это все напрасно. 그래서 여러분들 이것만 꼭 기억하십시오. 마태복음 6장 33절. Запомните Евангелие от Матфея 6:33. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Ищите прежде всего Царство Божьего и правды Его. 즉 하나님이 여러분들에게 주신 사명 기억하라는 겁니다. Это значит, что мы должны помнить миссию, которую Бог нам дал. 그러면 이방인들이 구하는 이 모든 것들을 너희에게 더하시리라. И остальное все приложится. 여러분, 더하시리라, 이게 중요합니다. То есть все приложится. 하나님이 여러분들 인생에다가 얹어 주신다는 거예요. То есть Бог, Он благословит нас всем. 입을 거, 마실 거, 먹을 거, 쓸 거 하나님이 얹어 주신다는 거예요. Бог, Он все нам даст, что есть, что пить, во что одеться. 여러분들의 인생의 참 사명 발견하십시오. Обнаружите истинную миссию в вашей жизни. 그래서 여러분들 마지막으로 기도 제목 드릴게요. И я дам вам молитвенную тему. 첫 번째는 이 안산 땅에 있는 모든 러시아 사람들에게 복음이 전해지게 하여 주옵소서. Нужно молиться, чтобы все иностранцы, которые проживают в Ансане, услышали благую весть. 그리고 두 번째로는 여러분들의 가정 가문 복음화. И второе, чтобы совершилась евангелизация наших семей, наших родных. 그다음에 세 번째로는 하나님이 우리에게 주신 절대적인 언약 세계 복음화. И абсолютный завет Божий, который Бог нам дал, это всемирное проповедование и миссионерство. 여러분들을 통해서 러시아권 모든 사람들 살아나는 응답 시작될 줄로 분명히 믿습니다. Я верю в то, что через нас начнется оживление иностранцев, которые живут на Ансанской земле. 우리 옆에 있는 분들과 한번 인사 나눕시다. Поприветствуем друг друга. 복음으로 모든 사람 살립시다. Спасем Евангелием многих людей. Да, спасем Евангелием многих людей, благой вестью. 제가 한번 기도하겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리에게 복음 주심 감사합니다. Мы благодарим за благую весть. 사명 깨닫게 하심 감사합니다. Благодарим за то, что мы осознали миссию в нашей жизни. 복음으로 모든 사람 살리도록 우리 축복하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы Евангелием могли оживить многие жизни людей. 그것 때문에 이 자리에 계신 우리 모든 성도님들 개인, 가정, 가문, 후대를 축복해 주옵소서. Именно поэтому благослови каждого из нас. Благослови наш бизнес, наши семьи, наших потомков. 예. 이제는 우리 주 예수 А 그리스도의 сейчас благодать 은혜와 Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 세계복음화 언약 잡고 모든 사람 살리기를 원하는 우리 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который держится завета о всемирном проповедовании, желает спасти многие жизни людей, 그 가정, 후대, 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다. 네.